Так, доброго ранку, доброе утро, футбол прокомментирую. Сегодня ж заключительный день Лиги Наций. Так. Так, ну что, начну я с матча, который будет для нас ключевой, потом перейду на все остальные. Это Украина. Албания Украина. Ну, надо выигрывать у Албанцев. Ну и что что они играют? В, в Серии А многие там, ну они таких играют кубок Читадела, Кримонезе, там э, Верона в лучшем случае. Ну да, команда более-менее дисциплинированная, это Сильвиньо и его друг Сабалета сделали более-менее команду, которая играет э, ну, они всегда были жесткие, но играть дисциплинированно. Играть будут они от обороны. Я считаю, что при всех наших <кх> проблемах мы обязаны выигрывать у них. Наши эти богатые мальчики, ну, они все не доедают, последний член без соли, э -э должны выйти и умереть на поле. И все. И обыграть эту Албанию, переехать ее катком, играть первым номером. К такой-то матери на белом катере. Кого бы я поставил в основной состав? Я бы убрал столбика. Он не органичен, он ну, никакой зовут его никак. Я бы выставил, поставил бы Ремчука, Ну, Ребров любит 4-3-3. Он только любит крутить полузащитников. Либо два опорника ставить одного атакующего, либо наоборот, два атакующих, один опорник. По опорникам Брашко, он, ну, он слабый игрок, к сожалению. Он сильный только против Колоса Ковалевки. Это мои две любимые команды. Ингулец, Колос Ковалевка, ЛНЛЗ и Металлист 1987. Вот это он против них хорошо всегда играет. Поэтому деградирует. И не качайте вот эти мышцы, не качайте вот эти груди. Идеальная Структура тела футболиста – это недоразвитая верхняя часть, например, как, у велосипедиста. И мощная тазобедренная часть ноги, ну, то есть это мощная ягодица, мощное бедро, мощные икры. То есть ноги должны быть ухожены. Ноги и голова кормят футболиста. Все, что выше пояса, но ну, вы не должны лишнее носить. Поэтому уж мы потом смотрим, что Валентин Белькевич условный умирает в раннем возрасте от инфаркта. Почему? Потому что при объеме аэробном движении там, в 12-13 км за матч вы быстро садите сердце. Ну, плюс еще должна быть хорошая медицина, которая кормит ваши мышцы. Но у нас вот эти брыжки-то и все раскачиваются, и они потом Слабо координированные птеродакли. Вот я сейчас смотрел матч с утра. Сербия играла с этими зданием, этот Влахович с Ювентуса. Вот высокий игрок, он не координированный. И там, где надо раскрутить, накрутить, ну что кормит центрального нападающего. Ему не хватает моторики. И поэтому его вот кидает, качает, и он моменты плавит. И по большому счету те авансы, которые давали Ваховичу еще в Ферантине, он себя никак не реализовал. И он пошел по... вниз по диаграмме. Поэтому, ну, выпустить 4-3-3. Ну, он опять, он традинационалист, тради... да, он опять выставит этого. Капитаном сборной здесь с этого... Не Маковенко, а... Сейчас сборная Украины. Состав. Так, состав сборной Украины. Так, сейчас, сейчас, сейчас сборная Украины по футболу. Вот этого верова нельзя ни в коем случае, потому что ну, это, это дичь. Там многие это, это бараньо, ничего не, ну, не разбирается. То талаверов, талаверов. Так, сборная Украины по футболу. Текущий состав. У нас тут Википедия такая сборная Украины, что вроде бы мы выиграли 5 э, Кубков мира. На самом деле это, к сожалению, не так. Там Толя Тимощук, Мурво российская, выиграл какой-то суд у УАФ, что его незаконно лишили всех званий. Но я считаю его самым дубовым опорным полузащитником, который был в украинском футболе. Он типа титулованный. Я не знаю, как такое дерево можно было подписать в условную Баварию. Но то, что в Зенит подписали, то понятно. И выиграл. Главное, как о тебе думают, люди обычные. Если тебе нормальный болельщик Украины готов плюнуть в лицо, то значит ты уже жизнь не зря прожил. Такой сморчок, чтобы он висел на его глазу. Так, ворота. Анатолия Трубина ставлю однозначно. Крайки. Ефим Конопля и Виталий Миколенко вообще без вопросов. Центральные защитники Забарны. Я бы Бондаря выпустил. Но этот опять Николай Матвиенко. Я его вообще не могу органически на него смотреть. Он не защитник, он толстожопый. Медленный, толстожопый. Говорят, он игру читает. Он игру читает в игре вот этих 58. Ну, что там у реброву докажешь. И сегодня надо играть первым номером. Правый фланг. Да ему все равно, какой правый, левый. Михаил, я не знаю, как он по отчеству, сейчас посмотрю, как он по отчеству. Михаил Петрович Мудрик, я его по отчеству назвал, Петрович. В опорной зоне Георгий Судаков, ну кому-то же надо пасы раздавать, хотя он не играет вперед. Судаков играет назад, поэтому он по теории Сырны стоит 800 миллионов. Но если Сырна хочет Калюжного купить, то вот Сырна был, Сырна был премиум класса игрок. Ну, как селекционер, ну какой-то баран. И в кого бы я поставил в середине поля еще? Ну, Крыскив должен выйти. Я бы вместо Брошко выпустил Крыскива. У Крыскива ноги быстрые. Крыски ниже, его болтать тяжелее. Ничего личного. Я Брошко просто... Брошко это человек будущего. Он должен играть в лучших кубах мира. Шутка. Ну, Кова... Иван Калюжный, ну, его может каван, я чуть не сказал. Калюжного может и випустять, но ну, не дай бог. И Егора Ермалюка бы я выпустил. Да? Но ну, он его не выпустит. Он с Сыкун. В Станиславе. Сыт. Да. Вот это ваша Паренко, Николай, я бы отдал Суркису. Пусть он играет в нарди с семьей Суркиса в Монако. Бля, человек просто деградирует с каждым днем. Тоже стоит. По теории Суркиса миллиарды. И на другой фланг я бы выпустил Назаренка. Ну, на одном фланге Назаринка, на другом мудрик. Вот пусть они оба бегут, пусть они пылесосят. Да. Ну а в нападении и Рюмчука Да. Ну, 4-3. 3 Он играет 4-3. 3, -3. Ну, что он Ребро в один Бог только знает. Играть надо первым номером. Не надо бояться этих албанцев. Так. По матчу Украина-Албания-Украина -Украина я прокомментировал. По вчерашним матчам. Испания-Швейцария. Прикольный матч был. Играли вторыми составами, но это не удивительно было. Испанцы все для себя решили. Мне понравился Иван Мвого из красивого швейцарского города Яунде, офигенный вратарь. Он принадлежит немцам, но играет во Франции. Иван Мвого, просто офигенно. он взял пенальти. Вчора такі троечки тянуло от іспанців. Ваня Вого буде топ фратерем Вообще хорошо играли. Швейцарцы должны были даже выиграть, если бы вот этот э, э, Кутеса, по-моему, 19-й номер, там черный. Кто там у них забил у испанцев? Жуэль Монтейро. Вот если бы Жоль Монтейро. не пожадничал, а нормально отдавал центр поля, швейцарцы бы выиграли 3-2. Ну а так непонятно зачем на 90 плюс 3 заработали пенальти и проиграли 3-2. Испанцы просто прушные, они даже при стоящей игре все равно умудряются выигрывать. Ну, у Швейцарии, напоминаю, если раньше у Швейцарии было много албанцев и балканцев-переселенцев, то сейчас Швейцария не спеша превращается в черношкирах. Да хороший матч был. Так, Сербия, Дания. Ну, там толкотня была. И, в принципе, нулями закончилась. Болгарию Беларусь не смотрел. Думал, болгары выиграют. Они умудрились с белорусами ничего ничью сыграть. Там что-то Беларусь сейчас более-менее начала играть. Непонятно чего. Хочется понять причины. Румыния, Кипр. Ну, дед взбодрил, выставил тоже второй состав. И молодые румыны бежали, забивали, концовку дожали. Ну, в принципе, молодцы. Но Кипр сейчас вообще военнопленная. У румына вот этот Коман, Марин, хорошие мечи забили, да. Разван Марин. Дед не хромает, без шапки вязаной стоит. в Уческу И был рад, доволен. Польша, Шотландия. Поляков их трудно умом понять, какие-то неадекваты. Имеют два состава игроков, которые там 10, 12, 30 миллионов евро. Есть толковые пацаны, или, или тренера надо менять, или что-то надо менять у них. Но не играют. Ну, проигрывать дома шотландцам. Шотландцы забили прикольный. Первый мяч Джон Мак, Макгин забил. Ну, их, я так понимаю, лидер, капитан. И мне нравится, что шотландцы перестали играть эти навесы, они играют в пасик. И потом Эндрю Робинсон забил на 90 плюс 3 головой. Ну, в девятку дал. А у поляков забил красивый Камиль Пянковский, это с Red Bull. А Такой, вот посмотрите, как Пянковский из подъема бил. Вот правильно ногу формирует. когда в дальнюю девятку. Красавчик. Ну, он тогда, играл против Динамо -Киева. один из лучших был в Редбуле. В общем, поляки это какое-то недоразумение. Так. Лихенштейн, Сан-Марина не смотрел. Вот видите, Сан-Марина. Это, по большому счету, маленький город в горах. И выиграли у Лихенштейна. Так, что там еще не прокомментировал? Не про... А, Хорватия, Португалия. Ну, равный матч был. У португальцев вышел второй состав, забили, потом хорваты кинули в обратку. Модрич заменили, Модричу не захотел Модрич руку главному тренеру поднять. Модрич, как и і... вот эта троналда, хочет играть 97 минут каждый матч. И хорваты, в принципе, могли в конце выиграть. Не хватило чуть-чуть. Люксембург, Северная Ирландия 2-2. На удивление, думал все-таки Люксембург проиграет Северная Ирландия. И Косово прогнозируемо выиграли 1-0 у Литвы. Кроме матча Украина, сегодня матчи Венгрия, Германия. У Германии на подъеме они в полноги играют. Но я думаю, они выиграют 2-1 у Венгрии. А мы ничейку сыграть. Им особо ничего не надо, они все решили. Выйдет второй состав у Германии, это нужно понимать. У которой хочет себя показать. У них вот этот Айнрих с Байера, хороший пацан, растет. Выиграет тум на опорник. Черногория, Турция. Черногория, Турция. Ну, крайне интересный матч будет на встречных курсах. Может быть, все что угодно. Так, Словакия, Эстония. Ну, Словакия выиграет. 2-0. Босния, Герцеговина, Нидерланды. Босния сейчас разобранная, а никакая. Которую мы еле или когда-то обыграли случайно. Ну, Нидерланды, я думаю, выиграют. 2-1. А может, и ничего свобода. Так, Украина, Албания, буду желать победы. Только победа, другого даже не надо. Чехия, Грузия. Ну, Чехия будет стараться победить. Грузины от оборонки сыграют. Может быть, все что угодно. Я не знаю, нам подходит там ничья 0-0. Пусть будет ничья 0 -0. Уэльс Исландия. Ну, крайне интересный матч. Вот это для просмотра. Матч, матч дня после Украины. Но они в одно время играют. Э, да, я думаю, Уэльс выиграет 2-1. Мальта-Андора. Ну, это жесткое противостояние. Я такое не комментирую. Так, и по новостям. Что я там смотрел по новостям? Что-то я готовил по новостям. Ну, про, этого, про это Мурво я сказал уже, про Толю тимощука Так, так, так. А ну и за Тенхеме игрока Тенхема за расизм отстранили на 5 или на 7 матчей. Ему задали вопрос, а вы можете передать, подписать футболку Кима, Ким Сон Йона этого, или как он там? А он сказал, что они все на одно лицо зачем вам от него футболка? И сборная Северной Кореи до 20 лет девочки выиграли чемпионат мира по футболу. Вот видите, США там или ну, лидеры футбола, или испанцы вкладывают сотни миллионов долларов в развитие женского футбола, а корейцы выиграли чемпионат мира. Вот пойми их. Ну, мне кажется, там такой, наверное, принцип, как и. В этом Как в СССР, когда Союз выиграл серебро Олимпиады, то их там сказали, их надо выгнать с футбола это позорники. Для товарища Сталина может быть только первое место на Олимпиаде. Ну а так, в принципе, все. Всем хорошего дня. Верим в лучшее и болеем сегодня за сборную Украины. Тільки перемога, більше никак.